Удивит то, что взрослые кошки не используют мяуканье для общения. Наши предки вообще редко подавали голос. Но чтобы дрессировать двуногих, пришлось приспособить наши детские позывные. Мы постарались не усложнять. Так что мяу мы изобрели специально для вас. Потеряв способность мяукать, Брайан вынужден использовать другие способы общения. Брайан, так помощи не просят. Несмотря на безмолвие, Брайан общительный кот. Он всегда приветствует гостей в доме. Брайан не любит оставаться в стороне.